Сделаем печенье тун-тун-тун-тун-тун сахур. Нам понадобится яйцо, 100 грамм сахара, ванилин. Все перемешиваем. Добавляем 100 грамм сливочного мягкого масла. Теперь добавляем 200 грамм муки. А теперь замешиваем тесто. Ну что, начнем лепить тун-тун-тун сахура? Да, похож. Пипец, смотри, я скульптор. Скульптор я? Ну и подбородок у него, щеки как скулы. Охренеть, я молодец. Вот такой сахур у меня вышел. Сейчас попробуем испечь и посмотрим, что из этого выйдет. Ставим в духовку на 20 минут при 180 градусов. И вот как получился наш тун-тун-тун сахур. Вот такой сахур у нас классно вышел, поэтому ставьте свои тун-тун-тун-тун наверх, а я сейчас его сожру. Вкусно.